Постановка изящная, но очень сложная конструкция, в которой продуманы каждый жест, каждая па. Просчитана каждая секунда, причем не только на сцене, но и за кулисами. Сегодня я приглашаю вас в увлекательное путешествие во времени. Тут мы узнаем все о любви без слов. В этом спектакле нет главных героев. В каждой сцене десятилетия происходит событие, внутри которого разворачивается множество маленьких историй. Сегодня мы с вами посетим танцевальную площадку в городском парке. Она же свидетельница множественных исторических событий с 20-х по 80-е годы 20 века. И нашли мы ее в Украинском театре. Как известно, о любви не говорят. О ней все и так давно сказано. Этой постановке слова просто не нужны. Но перед спектаклем воодушевленные актеры с радостью делились с нами своими лавстори. У некоторых они совершенно невероятные. Для мене ця вистава дуже знакова, тому що на цій виставі я знайшов своє кохання. Грає в ньому моя дружина, і в нас почались відносини на цій виставі, коли приїхала режисер. Вона якось так на нас подивилася, поставила так нас в пару, так прикинула для себе. А потім, коли вже ми почали постановку, у нас зав'язались відносини з моєю дружиною. І так сталося, що ми потім одружились. От 20-х до 80-х десятилетиями исчисляется время на танцплощадке. Самые обычные, каких были тысячи в парках по всей стране. Тут ресторанчик из 20-х годов, потом 30-е с культом спорта и физкультуры. Затем война, слезы, победа, эпоха стиляк и самых разных вокально-инструментальных ансамблей. Времена альтернативной молодежи, хип-хоперы, девушки-бабочки, байкеры и многие другие. А танцплощадка все та же. Эпоха 20 века. Музыка и любовь. Вот три кита, на которых базируется данный спектакль. Тут нет как таковых героев и персонажей, но зато есть много любви. Той самой чистой, нежной, трогательной и настоящей. Посредством выражения рук, глаз, лица, тела, объятий нужно сказать столько слов. Не просто «я тебя люблю», а любовь бывает же такая, что куда-то кого-то отослать или наоборот притянуть. А сказать это только словами невозможно. Вернее, возможно, но в нашем спектакле это нужно для зрителей показать посредством тела, рук, жестов, объятий, прикосновений. Тут мы не услышим ни единого слова, за исключением песен тех времен. Однако о любви без слов – это не балет и не пантомима. Это выразительный музыкально-пластический спектакль, в котором ярко передана и смена эпох, и смена поколений, смена характеров и отношений. Для спектакля тщательно подбирали ретро-реквизит и создали 150 костюмов. Благодаря этому авторам удалось очень точно передать атмосферу каждого отрезка времени. Мне было интересно участвовать в спектакле и готовиться к нему, потому что я этого всего не знала. Я не захватила ни одного из промежутков времени этого. И узнавать, познавать, как жили тогда. А режиссер у нас безумно талантливая женщина, и она нам давала как-то дух внутренний этого времени. То есть мы погружались в это все, и это было очень круто. Ну что, друзья, в заключение хочется сказать, если вы хотите вернуться в молодость или, быть может, вспомнить детство или юность, танцевальная площадка в Украинском театре ждет вас. Ведь, быть может, когда-то ваши родители познакомились именно здесь. И именно здесь говорили о любви без слов.